Да приходи ко мне во сне. Письмо мужчине. Здравствуй, мой милый. Очень хочется иногда просто поговорить с тобой. Просто обо всем и ни о чем. Рассказать тебе о том, что сегодня холодно, ярко светит солнце, и бедные воробьи прыгают по веткам замерзшей рябины. О том, что все замерзло, и даже воздух стал тягучим, обжигающим и серебристым, как олово. А ночью дует ветер, и тени от веток рябины, что растет под окном, мелькают на стекле, рисуют замысловатые фигуры, настоящий театр теней. Я думаю о тебе. Моя любовь превратилась в маленькую замерзшую птичку, что забилась под крышу в надежде отогреться. Что есть наша любовь? Это наш сегодняшний день и завтрашний. Просто пока я люблю, я живу. Я живая. Ты приходи ко мне во сне, я согрею тебя. Придумаем домик у речки и камин, кресло-качалку, старый чайник на плите. Приходи, посидим, поговорим, посмотрим на огонь в камине. Я возьму в наш сон большой теплый плед. Только мы вдвоем и больше никого. Мой хороший, ты очень мне дорог. И я все так же очень нежно и преданно люблю тебя. Давай сегодня встретимся во сне. Свидание ровно в час. На золотой луне. А для чего на свете сны даны? Чтобы друг друга не забыли мы. Давай с тобой встретимся во сне. Я буду ждать в метели и ненастье, когда по лунной тропке в тишине придешь в долину под названием счастье. Я нежно тебя за руку возьму, побродим молча по дорогам судеб. Ты поцелуй меня в таинственном лесу. За это нас никто здесь не осудит. Нагонит волны океан любви. Мы будем в нем вдвоем с тобой купаться, и будут заливаться соловьи о том, что нам не надо расставаться. Мы посидим на золотом песке мечты, под ласковым сиянием звезд надежды. Мне в этом мире нужен только ты. Не стать мне той, какой была я прежде. Я о тебе мечтаю в темноте, и наказание это, и награда. Давай с тобой встретимся во сне. Поверь, мне это очень, очень надо. Уже наступит темнота, луна тихонько постучится. Мне не нужна сейчас она, мне нужно тебе во сне присниться. Чтоб вместе летать в облаках голубых, и в сказку вместе окунуться, и бед не знать никогда, никаких, и утром с улыбкой проснуться. Во сне я к тебе прибегу, и нежно за руку возьму, другой легонько обниму, щекой прижмусь я к тебе. Теплом своим согрею я того, что люблю я без ума. Одеялом звезд я тебя укрою, пением птиц я тебя успокою. Буду с тобой я твой сон охранять, солнце мое, я тебя обожаю. Давай с тобой встретимся во сне, построим лишь на миг свой мир для счастья. Без суеты, людей, проблем, ненастья, приснись сегодня мне, а я тебе. Ты приходи ко мне во сне, я жду тебя, и дверь открыта, ты подари улыбку мне, она не может быть забыта, и голос слышать так хочу, он звончил, он любой капели, ты знаешь, так к тебе хочу, и нервы просто на пределе. Ты приходи ко мне во сне, и прикоснись ко мне губами, и просто взгляд свой подари своими нежными глазами, и теплотой любимых рук подари одно движение, ты сердце разогрей мое, прошу, хотя бы на мгновение. Ты приходи ко мне во сне, когда на сердце злая вьюга, когда темно вокруг уже, и звезды смотрят друг на друга. Ты нежно обними меня, пусть ненадолго, хоть немного, и дай мне вдохнуть тебя, но приходи же ради Бога. Ты приходи ко мне во сне, хоть на минуту, на мгновение, ведь не могу тебя забыть, ты мое лучшее видение. Пусть даже молча помолчим, слова уж роли не играют, когда глаза сошлись в глаза, они и так все понимают. Ты приходи ко мне во сне, пусть даже будет ненадолго. Хочу услышать, я люблю. И шепот губ, что ранит больно. Ты только помни, что всегда на том же месте ожидаю. Пусть даже пролетят года, ты только помни. Ты приходи ко мне во сне, пусть это будет просто сказкой. Ты подари подарок мне из поцелуев нежных, ласки. И это будет для меня, пускай хорошее видение, но наяву или во сне твоя любовь – мое спасение. Ты приходи ко мне во сне.
Заходи ко мне в гости во сне. Мы побудем с тобой в тишине. Понимаем друг друга без слов и снимаем ненужный покров. Нежность губ опьяняет слегка. За губами идет след рука. И по бархату кожа скользит, и безудержно сердце стучит. Первый луч прогоняет мой сон, грустный вздох, и срывается стон. Ты по-прежнему там, далеко, и смотрю я сквозь слезы в окно. Ты приходи ко мне во сне, хоть на минутку, на мгновение, как раньше нежно обними. Почувствую я рук прикосновения, взгляну в твои прекрасные глаза, и в них увижу отражение неба. В твоих объятиях утону, забуду, что такое время. Ты просто обними меня, прижми к себе сильнее. Здесь не нужны слова, они значения не имеют. Ты приходи ко мне во сне, я буду ждать на том же месте. Мы будем целоваться при луне, под звуки нашей старой песни. Ты приходи ко мне во сне, хоть на минутку. На мгновение. Я до сих пор люблю. Жизнь без тебя – мучение. Да приходи ко мне во сне.